Вкусного всем! Чаудер – суп в Северной Америке по популярности что-то вроде нашего борща. Первое из первых блюд. Он имеет бесчисленное количество вариаций, хотя произошел от французского супа в переводе означающего котелок. Изначально готовили из рыбы или морепродуктов, сейчас чаудер готовят из всех сортов мяса или рыбы. И конечно из овощей. Это очень густой суп на грани гуляша, при этом абсолютно уникальный мы предложим знаменитый корн чаудер, вирджинскую вариацию из кукурузы и бекона. Очень вкусно, согревающе, сливочно и насыщенно. Кукурузный чаудер. О деталях, как что выбирать и чем заменить по ходу видео рецепта. А пока что понадобится. Кукуруза, бекон или подчеревок, лучше копченый, набор из овощей, лук, сладкий перец, стебли сельдерея, морковь, картофель, сливки и сливочное масло, будет сытно и сливочно, бульон лучше куриный, мука для загущения, совсем немного вустерского соуса и табаска, специи соль и перец, черный молотый и горошком, лавровый лист и сушеный тимьян, помидоры и зелень для подачи. Начнем подготовку продуктов, это не сложно. Начнем с лука, нарежем небольшими кубиками. Чаудер блюда простых людей, нарезка продуктов, как для деревенского супа. Затем подготовим сладкий перец, разрежем пополам, удалим плодоножку, постучим перцем, так быстро удалим оставшиеся семечки и нарежем сначала полосками, а затем кубиками. Кстати, перцы подбирайте лучше разноцветные, красные и желтые или красные и зеленые для красоты будущего супа. Затем нарезаем морковь, тоже кубиками и тоже небольшими. И черед стебель сельдерея. Ранее не очень распространенный ингредиент, но сейчас все более популярный. Отрежем основу черешки, также удалим верхушку, там где уже появились веточки. Оставшийся стебель зачистим от грубых волокон, они как правило с внешней стороны стебля. И нарежем. Как вы догадались уже, сначала на полоски, а полоски на кубики. То, что мы нарезали, лук, перец, морковь и сельдерей, называется мирпуа. Довольно известное французское слово в мире кулинарии означает набор овощей для улучшения вкуса супа. В каждой стране он свой, а в Америке он спец. Нарежем бекон. В нашем случае это копченый подчеревок. Может быть жирным, может быть не очень жирным. Можно заменить на некопченый бекон. Нарежем, а затем небольшими брусочками, чтобы в ложку легко помещалось. Теперь очистим картофель, родной для Америки. Хотя в США картофель попал, согласно свидетельствам историков, лишь в 19 веке благодаря европейским переселенцам. Для примера, на территории Литвы и Беларуси он известен с 18 века, со времен Великого княжества Литовского. И нарежем его тоже небольшими кубиками. В этот суп практически все нарезаем небольшими кубиками. Как и помидоры. Не будем счищать с них шкурку, мы их не тушим. Они пойдут уже в готовое блюдо, как тут. Нарезали и перейдем к нарезке зеленого лука еще одного компонента топпинга, нарежем небольшими колечками. Переходим к кукурузе. Мы будем срезать зерна с початков, поэтому рекомендую делать это в пакете. Почему? Чтобы они не разлетались у нас по всей кухне. Очистим початок от листьев и волокон и аккуратно ножом срезаем зерна. В идеале это должна быть белая кукуруза. Не в идеале вы можете заменить свежую кукурузу на консервированную. Пару банок общим весом 700-750 грамм будет достаточно. Только жидкость слейте. Но со свежей будет вкусней. Далее объясню почему. Кстати, вы знаете, что кукуруза единственная из зерновых, которая не имеет прародителя в дикой природе и не может размножаться без участия человека. Просто божественные зерна. Срезали их со всех початков. Но початки не выбрасывайте. В них один из секретов приготовления. Кстати, наша работа с зернами кукурузы не закончена. Половину из них засыпьте в измельчитель и на средней скорости измельчите. Взбейте в пюре. Вот такое. Нежное, красивое. Это придаст супу и густоту, и красивый нежный цвет. На этом все с подготовкой. Теперь все будет полегче кастрюли с толстым дном или котелке по-французски чаудер или сотейники. Растопите сливочное масло. Добавьте нарезанный бекон и на среднем огне обжарьте его до корочки, заодно вытопив жир. Минут 6. Затем выньте его из кастрюли, он нам еще пригодится. Желательно на бумажную салфетку, чтобы убрать лишний жир. И сразу добавляем мирпуа. Коктейль из овощей. Лука, перца, моркови и сельдерея. Повторюсь, он не просто разный для разных стран. В Америке он разный для разных штатов. К примеру, каджуны имеют аналог, но без моркови. Обжаривайте на среднем огне, перемешивая. Минут 5 до прозрачности лука. Затем добавляем муку. Много муки, Загущение мукой на основе масла называется во французской кухне ру. Не забываем, в США чаудер попал именно из Франции. Обычно ру готовят отдельно и затем разводят бульоном. В нашем случае нам нужен белый ру. Бывает еще золотистый или коричневый. Поэтому помешивая вместе с овощами, мы приготовим его по упрощенному пути. Тщательно перемешали. Белый мучной цвет сменился полупрозрачным. Добавляем половину приготовленного бульона. У нас куриный бульон фюме. Это такой французский способ приготовления концентрированного бульона и его последующего хранения. Рецепт есть на нашем канале. Всего 250 грамм замороженных кубиков потребовалось для приготовления 2,5 литров бульона. Перемешали, пока не исчезли малейшие комочки муки. И добавляем оставшуюся половину бульона. А теперь внимание, в ход идут наши початки, без зерен. Кто не высасывал сок из початка вареной кукурузы с зернами на пляже, не поймет как это вкус. И мы их выварим вместе с овощами, а затем удалим. Доводим до кипения и варим 30 минут под крышкой на малом огне. Еле булькая, там у нас мука, не надо чтобы пригорела. По прошествии 30 минут достаем початки, они отдали все что нам нужно, больше они нам не понадобятся. Добавляем пюре из зерен кукурузы и сами зерна кукурузы. Перемешали. Добавляем картофель. И саше дэпис. Это так красиво звучит и вкусно пахнет можно в марле, но у меня есть специальная сеточка. Укладываем зерна перца, лавровый лист и сушеный тимьян. Погружаем все это в готовящийся суп, доводим до кипения и оставляем булькать на малом огне минут 15. Последний аккорд. Добавляем сливки. Можно было бы и не густые и домашние, просто магазинские жирные с миллилитров 300 и 300 миллилитров молока, но при этом взять бульона на полулитра меньше. Но когда есть домашние, кто же откажется? Перемешали, добавили перец, добавили соль, вустерский соус, естественный усилитель вкуса и табаско. Сделаем суп согревающим. Капель 5 или 10 на ваше усмотрение, если хотите посогревающий. Довели до кипения и выключаем. Подаем обязательно горячим. Подача также важна, как и приготовление. Во-первых, поджаренный бекон. Хотя есть варианты с курицей, но мне бекон тут кажется вообще незаменимым. Во-вторых, топпинги из нарезанного помидора и зеленого лука. И красиво, и к месту, как сметана или сава к борщу. Суп, известный во Франции как рыбный с 16 века и ставший королем блюд в Северной Америке, зачастую вообще без рыбы. Наслаждайтесь! Он очень густой, почти как рагу, и очень сытный, и очень согревающий, и очень вкусный. Приятного аппетита! Enjoy your meal! Наслаждайтесь чаудером! А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь и будьте здоровы.